Друзья, всем привет, всем добрый день. Вышли сейчас на море, время у нас без 15:05. Идем купаться на залив. Казан на фоне. Я иду конфетку ем. Вот такие конфеты типа как киндеры. На залив можно идти вот такой дорогой, я уже показывала вам много раз. Сколько примерно мы идем? Прям вот от дома? Минут 10? Ну посмотри по видео, сколько мы вышли. Ну сейчас дойдем, посмотрю. Да меньше 10 минут. Меньше? Ну, если прям вот так вот от двери до места, минут 10, наверное. Тут недалеко. Жарко очень. Да, жарко. Даже в тенечке жарко. А это шишки. Они потом раскрываются. Что это, хлеб, что ли? Или камни, или что, мне показалось? Очень жарко на улице, я не знаю. Градусов, наверное, 40, может быть, даже больше. Вот интересно прям термометр прям поставить вот на солнце, я не знаю. Мне кажется, он вообще там зашкаливать будет. Очень жарко на улице. Вот так вот, если бы это был обычный какой-то город без моря, то это было бы вообще капец. Если не купаться в море, не ходить, а просто сидеть дома, то это очень скучно и не весело. Вот. А мне нравятся вот такие старинные дома, старинные, такие старые турецкие дома, очень нравятся. Они такие колоритные, прям прикольные. Не старые дома. А какие? Ну вот тот старый. Этот может быть поновее. Именно у них архитектура такая. Ну вот там мы шли минуты, наверное, 2 до перехода. На переходе вот здесь 2:50, это 3 минуты, 5. Ну и здесь вот еще сейчас пройдем. Ну, до 10 минут идти. И то мы очень медленно, кстати, идем, да? Обычным шагом простым, то есть. Так, сегодня у нас воскресенье, машин много, еще больше. Они пьют горячий турецкий чай. Хочу туда вниз, да? Тенечек. А что это машина? Peugeot P какой-то. Рено. А это что-то старикан.
старикан какой-то. На самом деле в Турции очень много крутых машин. Прям очень много на улице. Такой, знаете, колорит, разнообразие. И мерсов очень много. В общем, ну, всяких машин много. Они пришли. Какой вид классный, да, ведь отсюда? Друзья, лайки ставим обязательно. Мне очень нравится, когда много лайков под видео. Очень нравится. На предыдущие видео, если не ставили, то поставьте обязательно. Вот, показываю вам атмосферу. Ой, как они тут в этих палатках живут, я вообще не знаю. Даже если в тенечке я не могу. Вот такое место, уголок такой, вообще красота. На сапах плавает, лодочка какая-то. Ой, пока я шла, снимала, у меня телефон закипел. Друзья, подводной съемки сегодня не будет. Сегодня так вам просто атмосферу поснимаю. Вода голубая-голубая вообще. Класс. Вон, сирота плавает, все от нее разбежались, видите? Она одна в море. Вот тут люди кучками плавают, и она одна. Сирота. Плывет. Плывет. Такая довольная, покупалась, водички напилась морской. Сейчас пойдем домой. Вот она, русалка. Что-то, повелительница 7 морей. Но в данном случае только одного. Луха лечил. На Чили, на расслабоне. Опа. Мама, я хочу быть как Джиган. Не хочет выходить из воды, потому что знает, что выйдет, и мы на мой пойдем. Вот она и сидит, плавает. Что-то там увидела, что я ее снимаю, бормочет что-то. Что-то недовольное. Все. Пошло все не по правилам. Опа, ко мне плывет, смотрите. Вот она. Оп. Она не может выйти, тут лестницу заняли. И в воду прыгают, брызги летят, тоже недовольны, не нравится ей все. Вечно недовольная чем. Вот. Львица, царица. А ну глянь сюда. Эй! Все! Обиделась на меня. Все! Вот, недовольная. Плывет. Все, на берег плывет. Все, выходить собралась. Рядом какая-то русалка еще старая ныряет. Опа, ну давай. Вот она выходит. Царица. Все, я наплавалась. После моря зашли в магазин купить иголки, нитки. Какая тут иголка одна. Иголки можно будет потом еще докупить, и нитки. Обычный набор, 50 лир такой. Ну, так самый простой купили.
А чё? Покажи брелочки. Это что? Это четки. Вот ты искал четки. Брелочек. Типа это. Смотрите, рогатки. Как вот ее можно в руки взять? Занозу загонишь.